Всем привет! Сегодня у нас вот такая красавица. Это Porsche, значит, 86-го года. То есть мой ровесник. И в чем проблема? На самом деле это капсула времени, как сейчас модно говорить, очень в хорошем состоянии, заводском. Правда, есть некоторые колхозы, магнитола-то кое-как, а вот резануть дверные карты это как бы не так уж и хорошо. Но в целом, ребята, очень в хорошем состоянии, честно, без каких-либо испорченных мест. Кроме вот этих динамиков. Значит, в чем проблема? Машина, я не знаю, сколько лет стоял, на данный момент не запускается. То есть стартер крутит, но машина не запускается. Бензиновый двигатель, насколько мне известно, насколько также владелец помнит, здесь 2,5 литровый, значит, бензиновый мотор. И в этом багажнике написано турбо. Как-то так. Значит, на быструю руку я проверил, почему она может не запускаться. Значит, открыл. Сейчас покажу. Вот здесь блок предохранителей реле. Видите, какие здесь ламповые реле. Открыл реле. Вот этот полочок проверяю. И здесь на первую очередь видим вот такая картина. Значит, сейчас. Вот здесь второй предохранитель, который 25 амперный. Значит, он отвечает за реле зажигания. Вот это 53, который это написано. Это реле зажигания, то есть клемма 15. Она была перегоревшей. Втыкаешь без каких-либо действий, да, лишних, сразу перегорает. И здесь еще один есть предохранитель, который, насколько я понял, на этом крышке вот этого блока написано, что она отвечает за эти фары, которые, значит, открывают, закрывают. 25 амперный, значит, реле, или 30. Сразу сбрасывает, как бы, естественно, не будет клемма 15, не будет активизироваться все нужные нам, значит, компоненты, и машина, то есть запуска не будет. Ребята проверили, что, значит, искры нету, но они думали, что это катушка зажигания. Вот, она здесь стоит, вон там, вот это провода, а вот это высоковольтный, значит, провод. Но опять же, как всегда, дело было не в бобине. Сейчас что мы будем делать? Будем искать, значит, короткое замыкание. В первую же очередь посмотрим вот эти колхозные провода, куда идут и зачем они там нужны, и откуда взялись. Ребята, значит, я на самом деле уже нашел проблему, но, опять же, помним, вот этот предохранитель, который тоже перегорает. Я сказал, что там моторчик от фар, который открывает, закрывает. И вот клемма 15, который должен быть. Новый 15 амперный предохранитель. Я специально маленький сейчас ставлю. И смотрим. Ничего, даже 15 амперный не перегорает. Заходим в салон. Зажигание включено, ребята. Где была проблема? Вот здесь, ребята. Здесь полупогнутые пины были. Это сам помпа, которая открывает вот эти глазки. И они были соединены вместе. Почему как я понял, просто снял вот этот реле, который здесь стоит, и вот этот штекер самостоятельно выпал. Почему я пошел таким путем? Опять же, работает логика, ребята. Почему именно из-за всех этих перегорают вот это и вот который моторчик помпы? Там 2 плюса, 2 минуса, которые тоже в свою очередь управляются, понимаете? И вот для меня это был, и под рукой она и стоял, просто вытаскивал. И с помощью контрольки посмотрел на обратной стороне, жесткая масса или нет. И лампочка не загорелся, то есть показывали, что там. То есть ничего не делал, просто тупо молчал и молчал.
15 амперный предохранитель поставил, чуть-чуть прикасался, и я увидел, что когда ты втыкаешь разъем, да, вот эту ответную часть, вот эти пины прикасаются. Понимаете, да, здесь 4 провода. Как раз вот красный и этот коричневый масса, а красный с черной, что ли, полосой, это плюс. Они соединяются, и именно этот момент выбивает предохранитель. Вот такая вот история. Сейчас что будем делать? Ну, давайте при вас еще и вот это попробую воткнуть. Вот тоже 15 амперный я нашел. И посмотрим, что будет. Ничего не будет. Видите? А до этого она просто на первый взгляд, еще и за резиновым чехлом. Я не знаю, первые вот это кадры попали, нет. Ничего не видно, но понял, почему именно моторчик. Насчет моторчика тоже предохранитель выбивает. Тоже сразу, как ставишь, сразу выбивает. И, значит, центральный, который. Одевал аккуратно, чтобы ничего никуда не прикасался. И, значит, видим то, что видим. Давайте попробуем еще релюшку воткнуть. Это опять тоже, значит, при вас. Опа-на. Видели? Смотрите. Чтобы... Но они в таком состоянии остались, ребята. Здесь еще и механическая какая-то неисправность есть. Но предохранитель стоит, ребята. Давайте опять же. Вот это сюда. Нам интересно вот. Видим есть. И видим здесь тоже есть. Видим есть. И видим, что тоже здесь есть. А вот эта механическая часть, это уже тело как бы. Значит, что случилось с фарами, почему они затрещали? Со стороны водителя получил удар машина в свое время. Значит, и погнулся усилитель бампера, металлический усилитель. И фары, когда пытались открываться, вот именно со стороны водителя, низ фары зацепился вот к этому палку, усилителю, да? И поэтому она хотела открываться, но, естественно, она уже прикасался и не мог открываться. Естественно, я только реле вытащил обратно, чтобы случайно ничего там не испортить. И задание владельцу, чтобы он, значит, исправил эти кузовные косяки. Но это тоже победа. Дефектовка, то есть. Первый раз, я не знаю сколько лет, ребята. Будем пытаться запустить данную тачку. Я не удивлюсь, естественно, если он не запустится там с первого раза, но попробуем. Еще раз. Нет. Давай. Да. Значит, то есть то, что мы здесь короткое замыкание исправили, это очень хорошо, без этого никак, но машина не запускается. Видим, что я уже разрядником проверил, в наличии искры отсутствует. Импульсная контролька, еще здесь я проверил импульс форсунки, тоже отсутствует. Вот это реле, блок управления двигателя. Блок управления двигателя, ребята, стоит вон там. Чтобы разобрать, надо коврик и там шестигранные болты надо открутить. Но, ребята, смотрите, что я обратил внимание. Метка, то есть противоугонная система. А ключ у нас только вот такой. Здесь типа магнитика. Вот это такая система, которой ты клацаешь, и вроде бы она, то есть, дает разрешение. Но когда я замок зажигания включаю, ребята, смотрите, она тухнет. Видите? Его там нету. То есть, почему я это все думаю?
Или вот его сейчас надо резануть, то есть выбросить, чтобы она больше не работала, потому что вот этого пульта, самой метки нету, ответную часть, да, которую мы здесь должны, значит, прикладывать. И вот это черные провода, которые я вам показал, в блоке управления реле и предохранителя, то есть в блоке реле и предохранителя, именно вот идут к этому плачку, который вот значит противоугонная система. На данный момент у меня в голове две мысли. Или она блокирует блок управления двигателя, она не активизируется, или не активизирует реле блока управления. Или там надо долезть до блока управления. Но я думаю, что смотреть вот эту сторону в первую же очередь намного правильно будет. Возможно, они резанули провод и соединились, то есть проводу. Я сейчас с вами разговариваю, да, и одновременно и думаю. Намного правильно будет копаться в первую же очередь здесь. Я думаю, чем там. Я не знаю, опять же, это результат даст, нет, но в любом случае у нас метки нету. Под рукой нету. Думаю, так и делаем. В первую же очередь резанем вот эту хрень. Что касается вот этих черных проводов, про которых я сказал, противоугонная система, я действительно опять поднимал, то есть на воздухе смотрел. То есть у нас получилось так, что, во-первых, уже два провода до меня там кто-то откусил, обратно отсоединили или что-то делали, я не знаю. Но там несколько, 3-4 провода были соединены до сих пор, но они не в разрез этих проводов, а просто параллель. Плюсовые провода взяли, параллели, запитали этот плачок и нет. И больше ничего. То есть она якобы типа загорает, вот эти красная лампочка моргает и моргает. Никаких функций у него больше нету уже. Так как то меня, опять же повторюсь, уже резанули. И поэтому я не стал вот этот мелочь вам показать. Начал дальше искать. Значит, что происходит? Все-таки я добрался до блока управления двигателя. Большевский двигатель, блок. И смотрите, ребята. Вот у нас есть распиновка блока управления, да? Масса, то есть зажигание и прочие моменты. То есть проверяю все образно. 19 пин, который мы видим, это масса. И 19 пин. Сейчас я перекину крокодил. У нас получается вот это. Вот, у нас есть. Но обращайте вот этот провод именно. Черно с белой полосой. Здесь должен быть масса, выходящей от блока управления двигателя, который отвечает. Сейчас. Видите? G5. Это у нас реле, который я вам там в блоке предохранителя реле показал. G5. Обращаем внимание. Сейчас. Вот опять G5, опять G5. То есть это все я уже проверил, когда я контролькой, это силовая контролька, да, прикасаюсь, ну, через массу, да, через спираль, какой-никакой, но масса подается. Когда замок зажигания открываю, здесь никаких масс я не вижу. Когда контролькой прикасаюсь сюда, бензонасос начинает жужжать. Минутку, ребята. Ага. Ничего нету. Давайте. Тишина. Тоже ничего нету. Бензонасос не жужжит. На улице шумно, я не знаю, вы будете это слышать или нет, но вряд ли. Сейчас я перекинул крокодил. Ага. Бензонасос качает. И там что-то клацает. Ой, извиняюсь. Вот так вот. Делаю. И значит, бензонасос жужжит.
к сожалению, я там не вижу, ребята, какие-то дополнительные индикаторы на этом панели загораются или нет. Давайте попробуем вот так. Ничего не загорается там. Лишних этих, насколько я понял. Одной рукой делать эти манипуляции, еще и снимать, сами понимаете, это нелегко. В общем, ребята, есть то, что есть. Я не знаю на данный момент, почему не выходит отсюда масса, так как замок зажигания включаю. Там никаких массы нету. Еще давайте попробуем стартануть. Возможно, после старта появится вот эта масса. Смотрите, ребята. Стартанул. То есть то, что нам нужен. Что получается, ребята? Управляйка есть. Вся это хозяйство есть. То есть минусы, плюсы. Все это есть, уже проверено. Но машина не запускается. Да. Импульсная контролька на форсунку подкинул. Плюс появились, это хорошо. Сейчас должен быть еще и импульс. Нету. Импульсами видим, что нету. В общем, танцы с бублем продолжаются, ребята. Вот в таком состоянии. Вот эти тачики, не тачики. Все поснимал, поодевал. Ой. Смотрите, запуска нету, да? Смотрите, фокус какой. Сейчас с помощью этой контрольки замыкаем сюда. И смотрите, что будет. Короче, машина запускается, снимаем без каких-либо проблем. Она запускается. Даже на холостом ходе. Вот. Может, надо чуть, чтобы она просрался, не знаю, но то есть то, что есть. С чем это связано? Признаюсь, пока не знаю. Я просто проверил. То есть замыкал референс марк сенсор, который есть. Извиняюсь. Вот это вот. 25-й который. И она запускается. Нихуя не понял. Ну, очень интересно. Я очень надеюсь, что вы уже подписались на мой канал. Так что это для меня значит поддержка. Ребята, честно, вот опять же, пока не знаю, с чем это связано, что может передавать светодиодная контролька. Может такую контрольку собирать, воткнуть вот этот пин и пускай так ездит. Ну, конечно, это шутка, но добьемся до истины, это даже и обсуждать нельзя. Но интересная тема, да? Я хотел смотреть, если этот позиционный датчик, распред будет, колен будет, не имеет значения, да? Датчик коленвала, распреда не имеет значения. Я хотел проверить, она там моргает, не моргает, а она взял и схватывал. Я оставил, садился за руль, воткнул это и пытался запустить. И видели то, что видели. Она запускается адекватно. Значит, держит холостой ход. Да. Был бы легко, давно бы уже починили эту машину. Но интересно, честно. Интересная тачка. Продолжаем. Ребята, значит, исправили ошибку. Значит, мы видим, даже осциллограф запустил, и видим мы такие, значит, ништяки. Здесь и простая контролька, и вот эта диодная, и иголка.
Что я вообще как исправил? Почистил, значит, контакты. Когда я воткнул вот это вот, я не хотел верить, что через вот эту контрольку я какое-то питание подавал туда. Вот, и поэтому я бросил это в сторонку, и если это масса, просто обычной лампочкой, то есть с этой контролькой я тоже, значит, воткнул вот этот именно пин, который пробовал с этим. Здесь ничего не происходило. И это чуть-чуть мне заблудило, ребята, признаюсь. Потом я думаю, ладно, может это сильная масса просаживает. Взял просто голую иголку, воткнул, и та же эффект. Машина запустился. И почему это так происходило, ребята? Вот эта контролька нехорошо достал пину. То есть не поджал, понимаете, да, о чем идет речь? А вот когда вот этот длинный или вот иголкой я пробовал ту же процедуру, чтобы понять, это просто контакт виноват или какой-то чуть-чуть плюс, чуть-чуть минуса подается через вот эту контрольку. Я хотел это исключить. И после того, как я это воткнул, она тоже глубоко зашла туда, то есть пину поджал хорошенько, как и это. Также эффект. И что у нас происходит? То есть там ничего нету, ребята. То есть в штатном режиме. Видим, что машина запускается. Что под капотом, ребята? Мы видим, что там зарядник не подключен. Вот эту дополнительную массу, которую я подкинул, это тоже убрал. Здесь посмотрел. Значит, здесь два разъема ваговские. И на многих запчастях, ребята, прям ваговские. Даже на релюшках ваговские значки. Значит, два вот таких штекера здесь есть. И на колоколе они затянуты, тачики. Оба рядом друг друга стоят. Если я даже пробовал местами поменять, я думал, может, кто-то там ковырялся и неправильно воткнул. Но нет. Значит, все было правильно. Там никто, слава богу, не лазил. Вернул все обратно. И вот они, эти оба тачика, рядом вот так, чуть-чуть далеко. Вот так вот примерно расстояние стоят. Прям на колоколе, который там, коробка уже соединяется. Значит, четко. Получается у вас действительно. Умеете, могете просто. грех хотя бы на метр не ездить на таком машине. Торможение, задние суппорта, что ли, заклинили, но это они уже там самостоятельно делают. Все, машина ездит, ребята. Вот такой вот ролик получился. Все мы думали, что вот сейчас найдем этот короткое замыкание, уберем, и все, ласточка будет ездить, но не тут-то было. Видели, что после этого тоже хватило головоломки. Сейчас будете еще писать, электрика это наука контактов и прочее, это уже миллиард раз слышали и прошли. Опять же, надо думать головой, не надо делать очень быстро выводы, потому что очень часто такие быстрые вот манипуляции и действия ни к чему хорошему не приведут. Но машина заводите, ездит, и главное это. Огромное спасибо, что подписывались на мой канал. У меня больше нечего добавить. Всем пока.